Пришли мы с папой на речку, на Истру. Сейчас будем снимать видео. Папа в шапке стоит, я без шапки. Бабушке не будем показывать. Сейчас плед поправлю, будем уже начинать. Новую запись начать для песни. Оставь, я потом обрежу, если что. А может быть, так и было. Себя не хочешь снять? Плед нормально лежит? Да. Рукавички бабушка подарила. Хорошо. Далеко не отходи. Шаг. Хочется, чтобы волосы красивые были. Давай, давай. Волосы ветер. Ну все, нормально? Да. Сейчас настроимся. Люди сюда идут. Шумной толпой причем. Вон за деревом. Ничего страшного, если что, просто. Я тебя ищу, когда мне нелегко. Я тебе пишу, когда ты далеко. Я тебе верна, как милые верны. Коль не дует ветер северной, родимой стороны, коль не дует ветер северной, родимой стороны, а потянет ветер север, коль закружится снежок, на меня ты припаси, тогда крепкий батожок. Убегу, кричи по имени все, благо обещай. Да лови меня, с дороги возвращай. Да лови меня, с дороги возвращай. Та дороженька не близкая, и вся дорожка-то горьким горюшком повыслана, слезами залита. Только это мне дороженька дороже всех дорог. Там живет один хорошенький, красивый паренек. Там живет один